кто там стучит? Никого же нету. Да. Ну ладно, пойду дальше играть. Да, конечно. Да блин, кто опять стучится? Ну все. Сейчас этот хулиган у меня получит. Как задолбал уже! Ну все. Опять никого нету. Блин, это похоже на азбуку Морзе. Нужно написать подруге, которая в этом разбирается. Лен, слушай, это случайно не азбука Морзе? Мне кто-то в окно стучит. Можешь перевести? В смысле, их скоро убьет? Алло, мам? Мне кто-то угрожает, то, что меня скоро убьют. Доча, поедь к своей сестре. Хорошо. Ладно, сейчас буду выезжать. Нет, я даже не буду вещи собирать. Я сразу уеду на такси. Нужно его вызвать. И, наверное, я поеду к сестре. Она меня точно пустит переночевать. Фух, наконец-то я дома. Да уж, конечно. Не очень хорошо мне спалось. Надеюсь, сегодня ничего не будет. Что? Нет, все, я вызываю полицию. Алло, полиция. Мне угрожает то, что меня убьют. Пожалуйста, приезжайте быстрее. Скажите свой адрес. Адрес Ленина, 55. Хорошо, через 5 минут будем. Хорошо, спасибо. Давайте быстрее, пожалуйста. Стоять, не двигаться. Кто? Вон он. Ага, это нашла. Ну, ты меня получил.